И наших жен тоже по их отцам и дедушкам, по их фамилиям называли. И это джахили, это коммунисты придумали, что это делать, по мужу делать. Это то, что ты вышла замуж за тебя, это то, что она за тебя замуж вышла, она не становится твоей фамилией. У нее родословная не меняется. Ты 20 слов ставишь, она будет так возвращается туда же. Так что нельзя менять фамилию. Фамилия той, которую его родили, его отцы и дедушки, фамилия давно. Это коммунисты придумали. Второй вопрос, давай я сам прочитаю, здесь между написано, Машка оставила. Можно ли мне прийти домой к родному брату, когда его нет дома? Там дома только его жена. Если в квартире одна жена и нет хозяина дома, хозяина этой квартиры дома, то брат не имеет права заходить, даже если он родной брат. Понятно? Если одна жена дома, то нельзя заходить. Там неудобно, что подумает, ничего подобного. Просто через дверь говоришь, мужа нету дома. Даже если родной брат мужа, он не имеет права заходить. И просто мы сказали, когда говорил именно насчет этого вопроса, Расул Аллах, араайт аль-хамла. А если этот человек говорит, мужа брат, Аллах сказал, что это смерть, мужа брат смерть. Я лично знаю истории, которые в одном дворе жили, и муж уезжал в Москву на заработки, и его брат заходил присматривать, и получалось так, что эта зина получила даже двое детей, одна родила от младшего брата мужа. Потому что он не имеет доступ полный, и она ему не махра. Можно не шайтан третий просто быть, и все сделать, и на зина получится. И это двое детей, а тот думал, это его дети. Почему? Потому что он как брат заходит, выходит один, просто сказал, что третий, это двоих не махрам в одном месте находится, это шайтан. Вот между твоим братом и твоей женой может быть тоже шайтан. Нельзя допускать их. Другое дело, если дома есть взрослые дети, мальчики, которые понимают все, взрослые такие, тогда можно. Кто-то хотел добавить в этом вопрос, да? Если его дома нет, но они сирота, одна комната, если они живут, как бы второму брату. Что за ним посмотреть, да? Нет, живут два брата. Старший женатый, младший, то есть кто-то из них первый приходит, да? Младший если придет. Надо подождать, пока он вернется. Нельзя если он задерживается. Ну, так, договориться, что он не задерживался, тебе нельзя заходить в дом. А ребенок препятствует. Ребенок маленький нет, если он понимающий ребенок, тогда может. Ну, он уже 9-10 лет, который уже понимает, который понимает, да, на младший это будет. И не выходит. Иншалла в этом проблеме, когда халат не получается. То есть она закрылась, в одном доме она закрылась, и брат родной там находится. Есть проблема? Ну, просто, опять-таки, если есть страх фитны, что она может выйти, а вдруг туалет захочет. Нет, все, все там с телефоном. Если, сам смотри, если она может там находиться, пока муж придет и никого не запускает, иншалла не против. Дальше. Салам алейкум ва рахматуллах. Можно ли видеться брату и сестрой, которые хотят заключить брак в людном месте, но без присутствия махрама? И второй вопрос. Сколько раз дозволено видеться? Насколько достоверно мнение, что видеться больше 3 раз нежелательно? Я же отвечал на этот вопрос. У нас было никак, начальные лекции, так что есть в подробностях. Единственное, если без махрама можно видеться, можно же без махрама вообще свое место не посмотреть. Мы же просто посмотрим, посмотрели, он не посматривал. Ну, тебе она не понравится, без официальности можешь спокойно оставить ее, даже не подойдя. Если понравится, уже дойдешь к махраму и посмотришь. Сдалека и вот так вот, чтобы без махрама можно. Просто когда сподвижник посматривал, он не был без махрама. Дальше. Так, мать девочек спрашивает: ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дела оцениваются по намерениям. Очень хороший вопрос. Все мы должны делать все ради довольства Аллаха. Но у меня бывает так, что я выполняю свою домашнюю работу,
стирка, уборка и так далее, с намерением обрадовать или сделать приятное мужу, получить его довольство. Оправдываю ли я свое намерение тем, что довольство мужа – это довольство Аллаха? Скажите, правильно ли такое намерение? Начало вопрос. Сестра переживает за намерение. Если на самом деле она довольство мужа ищет, чтобы получить довольство Аллаха, то есть она связана между собой, сначала намерение делать довольство мужа, это как бы записывается как делать довольство Аллаха. Как мы говорим, как Аллах сказал, подчинение пророку, как подчинение Аллаху. И также подчинение мужу, как подчинение Аллаху получается. Аллах же приказал подчиниться. Также, если ты делаешь мужа довольным, стараешься, чтобы на самом деле Аллах был тобой доволен, это между собой связано, не потому что ты его любишь, у тебя не любила, а на самом деле ради Аллаха любишь. И делаешь, чтобы Аллах доволен, был мужа доволен, и все, что ты делаешь, чтобы муж был доволен, это все с вами связано, сначала намерение правильно. И все Аллах не засчитает. Если довольство мужа не связано с довольством Аллаха, Лучше чем стоять. Лучше садитесь. Стою. Сядьте в этом, шалом, Сидят здесь место возможно, почему стоите? Да. Отдыхайте, устали. Награду получите, если сядете. Бисмилля. Дальше. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Спрашивает сестра, видимо, очень насущный вопрос, шейх. Кто такие наложницы? Видимо, муж ли. Кого-то в плен взял. Обычно они не успевают оружие взять, уже наложницы как будто не всегда кончат. Наложницы это пленницы, которые при битве они попадаются в плен мусульманам. И эта наложница, у него 4 хукма. Как решит амир, имам того войска, или он ее на обмен может эту наложницу, пленницу поменять на других пленниц мусульман, или за нее выкуп взять, или казнить, или просто отпустить ради Аллаха, как просто показал снисходительность ислама, как Салахуддин пленников, как всех Кудс захватил, отпустил же вообще. Или если у нас нужда есть в наложницах, чтобы рабыни были, чтобы работниках, или их оставить как рабов, и разделить между муджахидами, которые этот трофей получили. В этом случае, кому она попадается по разделу, она его наложница, она его рабыня, и он может иметь право с ней спать, и это его как имущество считается. Но в наше время... Сестра может не беспокоиться. Да, сестра может расслабиться. И опять-таки хочу просто на самом деле сестрам одну сказать. Есть сестры, которые на самом деле меня не любят. Знаете почему? Потому что я не откажем. Ради этого мусульман возможно не любит. Я призываю вас брать новое желание. Каждый человек, который сможет взять, но на самом деле, просто сделали этого, есть возможность, как бы я его не уговорил, он уже не остановится. А человек, который не может и сомневается, Аллах ему сказал, если у тебя сомнения, то одну бери. Если Аллах ему говорит, если у тебя сомнения, одну бери, я что тебе могу сказать? Бери, что могу сказать. Это каждому мужчине, это есть фитра. Программа такая, что он хочет взять еще одну. Аллах, это в каждом мужчине из нас есть. И женщины это не понимают, потому что у них другая программа говорит. У них другой формат. Они не читают этот язык. Они не могут, ты хочешь объяснить, она не понимает. На самом деле, Аллах это специально так сделал. Не просто так сделал. Вот мы сейчас знаем, каждый день убивают братьев. Каждый день убивают братьев. Девочек больше рождают. Рождаются девочек больше. Это же остается для женщин. Сегодня эта сестра, первая жена, говорит, я не хочу, я не могу терпеть. Даже посыл возможно развивать детьми. Ее никто первой не берет, кроме как второй. И уже год, два, три уже хочется замуж. Она ей приходится, которая вот раньше не говорила, я второй не выдержу, приходится самой выходить второй и третий. Это же для тебя же благо, сестра. Ты не знаешь, завтра может твой муж умрет, убьют. Та, которая того не терпела, ей самой придется сейчас вдовой, кто тебе возьмет первую жену? Обычно берут вторую жену, редко кто берет первую жену. Даже родители не дают ему вдову взять. Правильно, родители проблемы сделают.
Ты сама себе как будто на будущее себе представишь. Это Аллах позволил. Это пророк сам сказал, что это моя сунна. Кто от меня отвернется, фалейса бини, не с нашей умой. Это не мои слова, это не моя прихоть, это не мой просто кто-то там придумал моду. Астагфируллах. И это ленивость, который чем направляет мусульманам, напротив, я был там кафирам, алхамдулилlah, 5 миллиардов кафиров, это все ленивость, на всех их хватит. Куда направить? Зачем между мусульманам такое? Есть, сегодня мне брат сказал, я говорю, диск с темой многоженства домой взял, говорит, диск с многоженством домой взял, говорит, да я не успел включить, у меня 3 дня уже скандал дома. Просто в том диск взял. Все, что хочешь делать, только эта тема не понимаешь. Слабыми. Вот как мы, братья, слабые люди, а это слабые. Сестра тоже самая проблема. Давай все. Вопрос очень сложный, шейх. Ассаламу алейкум. Девушка вышла замуж, родила ребенка. Когда ему исполнился год, они развелись. Ну, не по шариату. Просто поссорились, а она ушла с ребенком в дом родителей. Прошло 2,5 года. За это время они виделись пару раз из-за ребенка. А родители девушки решили выдать дочь снова замуж. Муж тоже решил жениться, но пока еще не женился. Как быть ей? Надо ли спрашивать развод у мужа, или их уже не связывают брачные узы? Это часто такие вопросы, однако, на самом деле. То, что жена взяла ребенка и ушла из дома, это не развод. И на самом деле, если никак был, на самом деле, как положено сделано, никак был с условиями, шурутами, арканами, это никак надо, или муж развод дает, или она по ее инициативе хуля делает. То есть дает выкуп, то, что махр он отдает, договаривается с мужем. То есть, и как хуля она разводится. Или судья должен, судья или кого исламский алим и шура назначил, они должны его их развести. Так само по себе, по сроку истечения какого-то срока, никак нету срока годности. Если она просто ушла и решила, так не бывает. Но другой момент, братьям тоже. Много братьев есть, которые также не получилось, она ушла, и он на злой развод не дает. Ты не ей злой делаешь, брат, ты самому себе злой делаешь. Она пока по твоей опеке, пока твоя жена, любой грех, что-то она делает, на твою совесть это идет, на твой счет идет. У тебя есть 2 выбора, 3-го нету. Мы говорили, очень часто это читали в лекции о паниках. Фаимсакум бил ма'руф. Или по-хорошему на приемлемо для мужа и жены обоих условиях ты ее держишь как жену, а у тасрихам бияхсан или по-хорошему отпускаешь, талак даешь. У тебя 3-го нет, Аллах сказал тебе. Или ты с ней живешь, и вы договариваетесь, что она будет хиджаб носить, или тебя будет слушаться, или ты будешь содержать ее, и комнату, квартиру снимешь. Вот как договариваетесь и живете, и это не получается, ты должен по-хорошему отпустить. Иначе ты в грехе. Иначе ты просто ослушался Аллаха. И у тебя не будет баракат. И другой, ты можешь другую семью создать, ее оставить вот так подвешенным хасан. Аллах тебе приказал и сказал, и не делайте как муаллаха, как будто подвешенная между небом и землей, между никахом и талахом. Она не жена тебе и не разведенная. Аллах запретил тебе это делать. Если ты боишься Аллаха, не делай вот это. Они к нам потом обращаются, у нас за это голова болит. Аллах, есть студент, который в Медине учился, у него жена так поссорились, разошлись, и он 3-4 года ей развод не дает. И он уже другую жену взял, дети, она дома сидит, и никак развод не дает, кого только к нему не посылает. Это человек не знает, как Аллах вам боится. Ну, она что-то на слух пустила, что-то им насадила, но он мстит только. Кто только никого не слушает. На шариатский суд тоже не идет. Как может это студент? А в Медине зачем учат? Ее родственники, нам уже год почти как выходит, так, думаем по-хорошему никак не поможет. Аллах это, братья, грех это. Если у тебя скажите, не получает, отпусти, она может Аллах ей даст лучше, чем ты, и тебе даст лучше, чем она. Просто по характеру вы не сходитесь. Кому-то она может быть хорошая жена для тебя, а тебе Аллах лучше даст. И Аллах сказал, что каждому из них замерит лучшему. Если ты побоишься Аллаха, как Аллах сказал, сделаешь. Вот за то, что вот тебя обычно, когда уходят, слухи за тебя грязные пускают.
Обычно так вот, они вот, и Аллах, я сам столкнулся с этим, и другие тоже столкнулись. А он так, он мне что-то не делает, вот просто их нехорошая папа. Вот она ушла из дома, хотела чего-то добиться, не добилась, обиделась, ушла из дома. Я еще спрашиваю, почему ты ушла? Она же должна себя оправдать. Начинает, он меня бил, он что-то только не делал. Ее послушаешь, он это муж, у него такой страшный человек. Хотя те, да, нормальные мусульмане. Может, у них такая версия была. Они там, все, что в жизни было на конкретно так, чуть добавили, и так страшно получается. Так это у каждого человека думает в этом. Ей надо, тот человек должен с ним развестись, только потом она имеет право замуж выйти. Если у них был никак действительно, что отец Вали был мусульманином, там два мусульманина свидетели были, иджаб и кабуль, выдал замуж, взял жену, вот это все это как правильно было, тогда нужен развод. Или расторжение брака. Или, если этого не было, никак он действительно, тогда еще она, у них так, никак нет, она можно выйти. Вот такой ответ. Аллаху алейкум. Аслан Гусейнов спрашивает. Считается ли брак законным, если муж с женой не живут больше срока айда? Она сама себя обеспечивает по милости Аллаха. Вообще подробности. В принципе, сейчас до этого мы отвечали, да, 40 дней, там, 40 лет, да. Она его жена, и, даже если она сама себя содержит. Хотя муж обязан содержать и квартиру найти. Но это не значит, что он обязан, что жена не может ему помочь в этом. Если жена состоятельна. Хадиджа, она тоже была состоятельна, правильно? Она же помогала пророку в самом начале. Она помогала и ему, и даже ему давала деньги, чтобы он их изобиля и рабу освобождал, и садата делал. И поэтому, а у нас, когда сестра есть деньги, она обязательно начинает бежать над мужем, начинает свой голос повышать. Если она где-то работает в своей независимости, она это показывает. Очень часто братья берут таких вот родителей, ему сватают, богатые, она наоборот ему проблем делает, не слушается его. Чем больше она зарабатывает, тем больше она независима, тем больше она мужа не слушается. Ну, скандал получается. Не хватает у сестры такой благовидности. Поэтому лучше самому содержать, стараться взять такую, которая будет слушаться. То есть никак не острогается, если чем-то нужно это Аллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Очень важный вопрос. Что делать, если где я учусь, повсюду девушки? Не закрытые, не совершающие молитву. На паре мы сидим, два пацана, остальные девушки. Вот это что за место? Если даже не придумал виду, с крепким иманом, когда прихожу на учебу, шайтан все равно держит вверх. Факультет философии. Философский. Технологический в основном. Бухгалтер. Все, все женщины. Что ему делать? Ему надо жениться. Просто не надо придумать, просто сказал, что это для него на самом деле лечение. Если может жениться, женись. Не может, просто держит и может заочно перейти, чтобы там не ходить к этим девушкам. Ну, заочно перейдет и женится. Лучше лечение. Как будто он, если он туда ходит, где там полно девушек, как будто на улице их нет. Они везде сейчас. Нет, никуда не убежит, кроме как жениться и к своей религии бежать. Дальше. Ассаламу алейкум. Что делать? Сестра спрашивает. Что делать, если у жены потихоньку ослабевает любовь к мужу? Потихоньку мы начинаем отдаляться друг от друга, муж уже не обращает на него внимания, что делать в такой ситуации? Следующий вопрос. Потихоньку. Это почти каждого второго брата дома таблет. Первый год там романтика, второй год была один ребенок, второй ребенок, уже все, суета, жена постоянно за детьми смотрит. Муж уходит уже в интернет. Все глубже и глубже. Или в работу, или с друзьями чай гоняет где-то. Приходит поздно, уже с ней разговаривать сил нет. Там сразу кушает, там туда-сюда бурчит.
Я про себя говорю. И жалоб все больше и больше становится. Что делать, честно говоря, мы в лекциях с насыхат делать это чуть-чуть. Даже если у братьев засиделся, ты для брата идешь по дороге, там зашел, а доктор в магазин купил шоколадку, плитку там и. Когда зашел, улыбнулся, ассаламу алейкум, а как я соскучился, целый день не видел тебя, подари эту плитку. Вот тебе чисто ради Аллаха взял. Чуть-чуть освежить это отношение, чуть-чуть приблизить тебя. Ну, чуть-чуть пообщайся с ним, проговори. Конечно, можно брать. Просто я как минимум говорю. А там, если сколько у тебя фантазии, я мать это минимум, который ты вообще ничего не стоит. Просто по дороге зацепить этот несколько продуктов, эту плитку и там цветочек. И пару слов, когда зашел. Если сможешь за чаепитием с ней пообщаться о тех проблемах, которые у нее, глобальные проблемы. Сегодня ребенок разбил чашку. У него сгорело интервью, там какая-то рубашка, у них глобальная проблема. Послушай ее, посочувствуй. Это и на самом деле приблизит тебе. Братья, которые нету маршрута, не могут вернуться домой. Пусть они едут домой, и те, которые есть маршрут, пусть их отвезут по дороге ради Аллаха чисто. Просто отложить вопрос еще есть, а братья время уходит, маршрут могут остановиться. Ну, братья здесь с машинами тоже же есть братья. Иншалла, дорвись, это наши братья. И это тоже благое дело, иншалла. Дело будет после лекции. Я отложить продолжаю. Потому что ты мне опять в студию не загонишь. Они хотят меня в студию без людей куда-то загнать и вопрос задавать. Я туда не пойду. Вопрос задавай, добьем, потом дальше другие дела надо делать. Тут много вопросов. У меня много ответов. Ассаламу алейкум. Я хочу обратиться к брату Абу Умару Сасикинскому. И я хочу получать у тебя знания, иншаллах. Я аварец и живу в Европе. Могу ли я получать у тебя знания каким-либо образом, например, по скайпу? Так он же меня уже затакнул там, или харабитер назвал каким-нибудь. Видите, он уже, не знаю, я еще толпу не объявлял о своей апреле. Как можно скайп получить? Через Европу. Через скайп, да? Да. Все оставил, почту оставил, все оставил. Все контакты. До интернета я дохожу примерно 12 час ночи, когда домой прихожу. Если это тоже, когда я включу интернет и буду с этим шамилем разговаривать, меня точно просто не убедит. Это маленькое время, которое остается с семьей мне провести. То, когда обычно я прихожу домой, дети спят, ухожу, дети опять тоже спят, или они в садике, или в школе. Тут еще и мои уроки делать, я не знаю, когда можно делать. Пусть приходит в институт. Иншаллах, делаем уроки, там только один урок могу. У меня нету, Аллах, нету ответственного времени. Я вот сейчас есть здесь братья, которые более взрослые, давно давать, и знаний тоже больше у меня есть. Они эти уроки делают надо, иншаллах. Каждый, вот, у кого что получается делать, может быть, Аллах даст мне время больше, иншаллах, буду преподавать. И я такой, опять-таки, гениальный, есть люди, которые больше меня знают. Тем более, если его опыт, зачем? Он же в Египте есть шейх. В Сирии есть. Пока не трудно, тогда, иншаллах, Аллах даст, иншаллах, совет, что оставайся. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Алейкум салам. Спрашивает сестра из Татарстана. Я замужем за человеком этническим мусульманином, в смысле считается идем мусульманин, но не соблюдающим. Я сама стала соблюдать после вступления в брак спустя 4 года. Что мне делать? Действительно ли мой брак? Брак изначально, опять-таки, зависит действительно изначально, когда его считали брак, никак,
соблюдались ли условия и арканы, если это соблюдается, никак действительно. Вопрос стоит сейчас так. После того, как она начала соблюдать и пришла в ислам, а муж не приходит, может ли она оставаться с ним или нет? Она не может с ним жить. У нас Дагестан тоже много не примеряется. Сестра пришла в ислам, муж дальше в джахилии ничего не соблюдает исламского, она не имеет права с ним жить, пока он не придет в ислам. Если он не мусульманин, мусульманка не может жить с мусульманином, не может с ним, от него детей рожать и спать. Она должна от него идти. Понятно, что это решало? А может да, уйти, это в смысле как? Сама Развод, да? и самый домой. Ассаламу алейкум. Ладно, Когда бывает просто удивительный, уникальный вопрос. Действителен ли никах в случае, если девушка не согласна выйти замуж? Просто здесь есть разногласия, между прочим, мы это все обсуждали. В шафитском мазхабе отец или дедушка имеет право принудить девушку, без ее согласия, выдать замуж. Хотя в ханафитском мазхабе это не позволяется. В этом случае действительно, иншалла, есть мазхабы, где действительно. Но есть случаи, когда эта жена пожаловалась пророку, когда я без ее согласия выдали, и просто сам растрогнул это. И сунна, и кто следит сунне пророка, обязательно девушку спрашивает и по ее согласию выдал замуж, потому что всю жизнь ей с ним жить, и этого человека терпеть. Если она изначально у нее вообще не тянет, и она, может, вообще ее пугает, как ты можешь свою дочку родную дать человеку, который она на самом деле видеть ее не хочет. И она должна, то, что ты выдала, она терпеть всю жизнь. Сам уже приговариваю, что она несчастье уже всю жизнь. Обязательно надо согласие дочки. Я просто сам сказал, ее согласие и молчание. Спрашиваешь, если она застеснялась, промолчала, это ее согласие мешало. Просто учесть надо, просто она всю жизнь может жить, спать. Как можно там? Человек на самом деле может быть нравится вообще. Вот без этого. Да, действительно, не соответствует сунне, сунна просто сам что-то спрашивает. Это и то в шафитском мазхабе сказали. Ассаламу алейкум, уважаемый брат. Да воздаст Аллах благами соберет нас всех вместе в раю. Ассаламу алейкум тебе, Ашкасумкинский, братья, делаем за тебя дуа и просим, чтобы ты делал дуа за нас. Вопрос такой, брат, как можно наказывать детей, не достигших 7 лет, когда они очень избалованы и не слушаются? Все добрые методы уже испытал. Дома у нету, куда их только не ставил. Субханаллах, по-любому балуется, джазакаллаху хайр. То, что они балуются, что это сейчас делать? Это детская амал, дети балуются до 7 лет. У них нет усидчивости. Просто создать для них условия, комнату, где они могут баловаться на здоровье. Где они не смогут сама мебель, там, не знаю, испачкать, не разбить ничего. Просто на самом деле комнату детскую делать, закрыть, пусть балуются, началки им оставят. Так, вот, как бы ты ни старался, ребенок все равно будет мебель руками лапать, все равно будет он где-то на диван залезать, на стол. От этого ты что, на цепь не поставишь? И есть дети, которые не понимают это, то, что ты его ругаешь, там, в угол ставишь. Редкие породы бывают, но есть они такие. Которые как вот заведенные, они в угол оставят движение. В этом случае, я не знаю просто, что сказать. Их просто оставят, безопасная комната, оставят, пусть там играются. Определенный возраст они достигают, он успокаивается, более слушается. Это вот период такой был. От него устаешь, что надо постоянно там сидеть. Иногда каждый день обычно их надо выводить на час-два прогуляться, чтобы по свежему воздуху по парку. У нас таких условий где нет тоже. Совет давать, конечно, легко, но это условия очень тяжело. Если есть какой-то во дворе, надо их детей выводить на воздух, чтобы они попрыгали, повазились, а потом успокаиваются. Если дома их держат, они с ума сходят. Вот начинают беситься. Что могу сказать? На самом деле, если у него проблемы с джинами, надо дуа читать ему. Если у него какой-то заведенный такой амал, если он успокаивается. Если им нужно условия, нету, создать комнату такую, чтобы они там играли. Больше сейчас что сказать? Если маленькие тоже.
Там иногда брать как можно наехать, бояться. Но есть не все дети, некоторые вообще их воспринимают. Индивидуальный подход надо находить. Нельзя просто твой ребенок именно такой. Но избаловали, во-первых, нельзя ее баловать. Очень много братьев балуются детей. Через чужое внимание, они такие раскисшие становятся потом. А сами избалованы. Не только у тебя, брат, есть ребенок, у всех есть. Нельзя вот так его так вокруг него ходить, он потом уже гейсом поставит. Где он на самом деле неправильно себя ведет, надо на месте поставить. И поругать тоже. Вот приходит гость и начинает там везде лазить, разливать, и ты ничего не говоришь. Это хозяин дома очень не нравится. Да? Просто родители через его глаза смотрят на мир и ударят на него. Это дети, говорят, миллиард детей на этом свете. Ничего страшного-то. Просто нельзя вот так делать. Это портит ребенка. И в будущем этот ребенок вырастет и начнет на тебя тоже ездить, наглеть, и на тебя голос повышать. Пусть он знает свое место. То есть внимание тоже чуть-чуть, когда даешь, портит ребенка. Даже лекарства, когда много кушаешь, она вредным становится. Правильно, сахар тоже слишком много, она тоже нехорошо. Все в норме должно быть. Алхамдулилля, Аллаху алейкум. Ассаламу алейкум. Является ли обязанностью отца обеспечивать свою совершеннолетнюю дочь, которая не замужем? Да, является. Дочь, пока замуж не выйдет, обязана это содержать. Если отца нет, то дедушка и брат, и дядя, они обязаны содержать. Она не должна выходить работать. Это у нас уже не. Хоть 25 лет отец должен содержать, пока замуж не выйдет. Это единогласно, даже сами нет. У нас нет вообще ислама, чтобы девушку видно, чтобы карьеру делать, чтобы она профессию получила. Это от наших отцов содержали люди. У меня отдали туда на светское образование, чтобы они могли себя содержать. Дальше. Ахи, можно вопрос? Да? Можно. Это я бы хотел, чтобы это вот здесь вот как видео есть у нас, да, чтобы насихат сделали и родителям и тем сестрам, вот, которым родители своим дочерям запрещают там носить хиджаб, кричат, что за ваххабизм, и тем сестрам, которые боятся, которые со слабым иманом, как они должны поступать и слушаются родителей, когда знают, что это обязанность Всевышнего на них лежит, и то, что они будут ответственны за свои дела. Очень хороший вопрос. И актуальный вопрос, если мы когда потеплело, если начинает скидывать себя одежду. Кто как может, чем больше, тем лучше, тем старше. Мне, если приходилось делать эту лекцию, рассказывать тоже именно на эту тему, я не знаю, до лекции даже или нет, но лучше сейчас на всех делать. На самом деле, это уже то, что она вот так без платка ходит, конечно, ее такая полуголая ходит. Это означает, что в этом доме нет мужчин. А мусульмане вообще ничего не говорят. Никогда в жизни мусульмане не может себе позволить такое, чтобы она сестра, дочка так ходила. Он просто не может это выдержать. Там даже историю слышал, Осман, когда вот ее окружили, хотели убить, чтобы они мусульмане же это хотели сделать, потом попали. А жена сказала на меня, хочешь, это я волосы вытащу, чтобы они стеснялись и как бы разошлись, как женщину хотят. У нас вот раньше тоже католическая откинула. Это же не косынки дело. Дело в том, что она волосы оголила, и мужчины разошлись. Нельзя вообще жить на это. Такой же, оттуда смысл ваш потом, как на косынку внимание. Самое внимание на косынку. Но то, что она оголила свой аврал. И опомнитесь, уже честь уже коснулась. И Осман рассказал, лучше пусть мне на кусочки разрежу, чем один волосы твои аврата появится. Вот так смотрели сподвижники. А мы на самом деле, у нас и тут матери, сестры, дочери, вот так, волосы, прически, туфли, я не знаю. Он на самом деле должен думать, как это исправить. Красить, ругать, как угодно, нельзя оставлять это же мужчина. Вот твою сестру, твою дочку, мужики все смотрят на ее обратно. И оценку дают. Субханаллах, неужели у тебя чуть-чуть хотя бы ревности нет? Пророк сказал, что Аллах судный день не посмотрит
на даюса. Даюс это человек, который нет ревности как у свиньи. Ему наплевать там его женщины, его махраму, как они ходят, с кем они ходят, куда они ходят, с кем они по телефону общаются. Это даюс. Это проклятые люди, которые Аллах даже на них не смотрит. И дай Аллах среди них оказаться. И если я говорю, если не можешь просто как мусульманин Аллаха побояться, ты же обязан, мне же сказали, просто вам говорит, куллюкум ра'ин ва мас'улун ан ра'ияти. Каждый из вас пастырь и отвечает за пасторство. Правильно же? Это же твои родственники, твой отец тем более. Он должен сделать все, чтобы она носила хиджаб. И убедить, и диск дать, и книгу дать, и фару дать. И не разрешать из дома выходить так. И следить за ней. Судный день пред Аллахом отвечать было. И та сестра, которая думает, что люди скажут, монашка, вахабистка, ты подумай, что Аллах скажет судный день. Я на тебя возложил фарс. И не спасал столько аятов, чтобы ты закрылась. А ты подумал, что люди скажут. И Аллах судный скажет, и сейчас попросил людей уберечь, чтобы они уберегли тебя от ада. Они Аллах не смогут уберечь от ада. Она должна подумать, что Аллах скажет. Как Аллах подумает. Братья, которые хотят уйти, но не решаются. Или садитесь, не выходите. А не слышите, да? На сегодня все. Вальхамдулиллахи раббил алямин. Джазакаллаху.